Коллеги, всем доброго вечера. Рад буду с вами повзаимодействовать, находясь с другой стороны. Раньше был таким же, как вы, управленцем, владельцем агентства недвижимости, но наскучило мне это занятие. Вот. На данный момент проживаю в Абхазии. До этого 3 года проживал в Сочи. Вот. И здесь занялись с партнерами, очень высокого уровня, со строителями, проектантами, вот. Ну и многими другими, в числе которых, кстати, Сергей Петруша, это Стройхлам, если кто, слышал. Вот. Начали тут... в общем, ладно, не суть. Почему Абхазия уникальна? Смотрите, под боком у России с недорогими билетами, быстрыми перелетами, вот, с максимально продолжительным сезоном, а сезон в Абхазии и в Сочи, и сезон в Крыму, и в какой-нибудь Анапе, это, 2 разных сезона. В Крыму сезон 3 месяца, 3,5, здесь все 6 месяцев. То есть сейчас, на данный момент, уже спокойно купаюсь в море, уже тепло, уже огурцы, помидоры, местные фрукты начинают, овощи, да, молчат, что ли, скоро пойдет. Субтропики под боком одни, кто бы что ни говорил. И самое чистое море здесь, в восточной части Абхазии, тоже кто бы что ни говорил. Урбанистика нетронутая земля, курортная, да, у Черного моря, тоже только здесь. Нет каменных джунглей, да, вот этих. Чистота, энергетика места. И, на данный момент во всем Причерноморье самая дешевая земля. И да, здесь нету собственности, здесь аренда, но на арендованной земле, если мы построили, зарегистрировали что-то в собственности, то земля пожизненно ваша, которой вы пользуетесь. Поэтому объективно сравнить с Алтаем, сравнить с Архызом, сравнить с Крымом, сравнить с Камчаткой, да, там везде есть определенные минусы. И их можно даже разложить в табличку к себе. Где-то преступность зашкаливает, в какой-нибудь Карелии, на Сахалине, например. Перелеты дорогие, сезон короткий. Сдается это все гораздо хуже. Здесь конкуренции 0. Вот на данный момент я сейчас ищу себе жилье, дом, да, и я не могу ничего впутнего найти, потому что этого тупо нету. А восточная часть, до нее раньше мало кто доезжал, она просто нереально изобильна на вот эти водопады шикарнейшие, виды везде на горы. Просто едешь, останавливаешься, выходишь, и все, в медитацию впал, в ступор, понимаете? Вот. Земля раз в 5-10 дешевле, чем в Сочи и в Крыму. Я думаю, это уже является определенной уникальностью. Климатически, длина сезона, выше срок окупаемости, ниже, то есть срок окупаемости, выгодней приобретение. Что еще сказать про уникальность? Уникальность еще то, что власти России и Абхазии друг к другу развернулись после недавнего инцидента, когда они вроде бы сказали, нам нужна независимость, отстаньте все от нас. Все отстали, электричество обрубили, денег перестали давать. И тут вовремя вроде как одумались и решили, не, нам с Россией по пути. И запустили аэропорт в начале мая. За это лето будут установлены авиасообщения с 6 или 8 городами-миллионниками. В скором времени закрывают аэропорт Сочи на реконструкцию, и все рейсы будут отправлять через Абхазию. Дальше соединяют абхазский аэропорт с сочинским аэропортом, железнодорожной веткой, вот этим поездом, и напрямую будут гнать кому в Сочи, кому кто здесь остается. ЖД-сообщения, авиасообщения, автомобильный туризм будет повышаться. Хватит, наверное, уникальности. Могу долго про уникальности рассказывать. Турпоток уже на сегодняшний день увеличился на 30% по количеству броней.
И это только начало, вы же знаете, все эти системы, все инертные, они наберут оборот через 2-3 года. А у вас уже к этому времени и у ваших клиентов может быть недвижимость здесь, которая будет окупаться. Да я рекомендую, честно, от души, чтобы она у вас появилась здесь, недвижимость, потому что сейчас наилучшие цены для входа. Ох, 5 минут рассказывал. Ладно, индивидуально по уникальностям, кому надо будет, отвечу еще. Следующий момент. Как тут оформляется недвижимость и обеспечивается сохранность? По поводу сохранности. По судебной системе сейчас негласные правила россиян не щемить. То есть любое какое-то там спор трактуется всегда в сторону россиянина, потому что может иметь очень, такие серьезные последствия. Я согласен, что абхазы, ребята такие своеобразные, вот, но я, живу здесь, и я вижу, что, то, что люди думают про Абхазию, оно уже испорченное, прошлогоднее, позапрошлогоднее, оно уже не актуальное, понимаете, вот. Все проблемы, которые происходили у граждан России, они зачастую связаны с тем, что сами граждане России идиоты. Вот кто хочет найти себе приключения, тот их обязательно находит. Я не говорю про индивидуальные какие-то там, знаете, трэшевые ситуации, грабеж, который может быть где угодно, какие-нибудь изнасилования, еще, я заглянул в статистику и увидел, что если бы Абхазия была частью территории России, да, одним из регионов, то на 10-м или на 11-м месте находился бы по безопасности. Чуть ли не в первой десятке, Вот. А те случаи потери недвижимости, которые происходили, они были, когда гражданин России захотел купить жилую недвижимость в Абхазии и оформить ее на абхаза, например. Там есть еще какие-то нюансы, границы неустановленные по участку были, потом споры, какой-то трешняк и так далее. Я не знаю, это надо просто быть человеком, ищущим приключения, потому что если бы он так делал в России, он все равно бы нашел эти приключения. Рассказываю, здесь нельзя оформить жилую недвижимость в собственности иностранцев, никого. Но можно легко оформить нежилую недвижимость, которую мы именно и строим. Мы сейчас по первому нашему проекту берем 9 гектаров, уже взяли, вернее. Переводим назначение в санаторно-курортные сельхозки. Все по закону, все как положено. И получаем разрешение на строительство, согласованный генплан и все остальное. Строим дома, назначение нежилое. Эти дома, назначение нежилое. Гражданин России оформляет на свой паспорт, на свое имя, оформляет собственность, получает свидетельство о праве собственности. Вот. Приходит с свидетельством в администрацию и переоформляет с себя договор на себя, на аренду. И все. И у него земля в пожизненной аренде, которая, пролонгация раз в 25 лет. И, навсегда право собственности на дом. Вот. Все как везде. Можно продать, обменять, ликвидность нормальная. Вот. Какие ориентировочные сроки окупаемости этой недвижимости? Сейчас пальцем в небо, на самом деле, потому что, потенциал аэропорта очень большой, и сочинский аэропорт за год, он пропускает отдыхающих порядка 10 миллионов. Или что-то, то ли это за железной дорогой, то ли как. По-моему, да, порядка 10 миллионов. Вот. А наш поселок, да, первый. У нас последующие еще будут. Первый на 9 гектарах, следующий у нас, мы сейчас ведем уже переговоры на 100 гектарах, и еще один участок есть на 200 гектаров. Вот, первый поселок у нас всего на 130 вилл. Вот. И турпоток от железнодорожного транспорта, если суммируется с турпотоком от авиатранспорта, любому москвичу, питерцу, казанцу, представьте, сел в самолет 3 часа, 10 минут на такси, и ты у себя в субтропиках, где растут мандарины, инжир, киви, хурма, персики, да что угодно. Вот.
Сроки окупаемости здесь из-за того, что большой сезон, управляющая компания своя на территории нашего комплекса будет банный комплекс, будет кафе здорового питания, вот, управляющая компания, каршеринг, бассейн, скорее всего, вот, пробегает речка вдоль, с территории прямо участка видно горы, снежные вершины. Вот, до аэропорта 10 минут, до берега моря чистейшего, с мелкой галечкой такой, 12 минут, до горячего источника в Кинге, тоже одно из самых притягательных туристических мест, 10 минут езды, понимаете? И это ваш дом. Вот, ориентировочные сроки окупаемости здесь я считал, ну, не более 6 лет. Однокомнатная вилла у нас 45 метров плюс 15 метров терраса под ключ с мебелью. Цена примерно, может быть меньше, но примерно я сейчас вижу 7-7,5. Вот. И, ну, срок окупаемости, да, не более 6 лет я просчитывал. Так, следующее. Какие дома, какая инфраструктура, ну, я уже рассказал, кстати. Какие основные возражения, которые зачастую основываются на людях. Да, смотрите. Первое возражение, самое основное, что нельзя оформить жилье на гражданина РФ, и в этом сложности. Совершенно верно. Но почему-то никто, как я уже рассказал, да, жилую недвижимость нельзя, нежилую можно. И безальтернативность нашим поселкам такая, что человек может найти что-то там, участок подешевле, он не оформленные документы, как правило. Как с ними там бороться, как с ними договариваться, как бы они никаких бумаг никогда не видели, ничего, как бы большинство, да, ну, не знают. И чтобы им оформить на себя что-то, им надо, получается, дать предоплату абхазам, чтобы они взяли, подготовить свои документы. Потом надо заплатить взятку, чтобы перевели из жилого в нежилое. Если строения нет, надо сначала какое-то строение, избушку поставить, зарегистрировать ее как нежилое, перевести землю. И это занимает в лучшем случае там 3-6 месяцев. И вам нужно заплатить за абхазов сначала что-то, ну, там 300-600 тысяч, не меньше. Вот. И тогда, в случае, там, если все удастся, и все переведут, то можно будет приобрести. Цены в среднем, да, у самих абхазов бывают, ну, за участок, ну, 100-150 за сотку. У нас участки идут 200 за сотку, но тут все готово и готовая концепция. Вот. Нельзя оформить, короче, жилую недвижимость. Нежилую оформить можно, прям по паспорту. Потом просто ИПшку надо будет открыть, просто ты все, один раз в год сдать декларацию, заплатить там налог 3000 рублей и все. Кстати, стоимость обладания, да, земля 3000 в год примерно аренда. И 3000 этот ИП налог, если ты бизнес не ведешь. Так, и второе возражение о том, что я тоже про это проговаривал уже, что тут Чикатило с бензопилами по улицам бегают и насилуют всех подряд. Как бы статистику посмотрите. Не хочу никому ничего, ну, как бы переубеждать, просто посмотрите готовые данные, ну, статистические показатели. Вот, в первую десятку на самом деле сейчас входило бы по безопасности. И повторюсь, любое какое-то правонарушение в отношении российских туристов, за это пипец сейчас, ну, прям блюдят. Вот. Какие-то мелкие разводники, да, до сих пор есть на дорогах, там гаишники пугают, что права заберут, еще что-то. Вот. Не надо на это реагировать особо, пугаться, как если бы вы испугались потери прав в России. Тут все прям легко все решается. Чаще всего просто разводят. Так, какие основные... Так, следующее. Какое вознаграждение у партнера? У партнеров там определенный уровень продаж мы продумаем, и будет 5%. Ну, грубо говоря, если я вижу, что вы не по остаточному принципу, да, а прям, ну, системно берете и продаете, там, 5 продаж в месяц сделаете, вот ваши 5% будет. 4%, если там, ну, 1, 2, 3 продажи, там, ну, как-то вот так. Если это случайность какая-то и план какой-то не выполняется, да, то, ну, 4%. Ну, тоже хорошие деньги. С учетом того, что у нас 7,5 маленький домик, там, 9,5 где-то будет, да, двухкомнатный домик, одноэтажный двухкомнатный. Вот.
комнатный, двухэтажный будет стоить где-то 10,5-11. И мы дуплексы еще думаем двухквартирные строить с бассейном посередине. Там пока я не знаю цену. Проект очень-очень красивый. Зеленые кровли, дома, половина, стен из монолита, половина из стекла, очень просторные, высокие потолки, дома бетонные, утепленные ППУшкой снаружи, штукатурка, мазанка с покраской, освещение фасадов, травка, вот, камины хотим металлические дополнительно поставить, для того, чтобы прям, все силы стихии, да, у нас тут были и горы, видно, и речка течет, и камин горит, вот, и мандарины растут прямо на территории. Кстати, мандарины. Берешь саженец 2000 рублей, откопал ямку, посадил, через 3 года у тебя уже мандарины растут. Также и с инжиром, также и с хурмой, я вам скажу. За 3-4 года вырастает прям уже плодоносящее дерево. Это просто невероятно, сказка какая-то. Вот. Так, по порядку расчетов хотел еще сказать. У нас тут ипотек нету, у нас есть рассрочка. Сразу целиком деньги нам не нужны. Не хочется даже вот эту историю все устраивать. Заплатили первый транш, стоимость участка и фундаментов. Приняли работу, хоть по видеосвязи. Второй транш, стены под крышу, бетон все сделали. Штукатурку там все нанесли, это второй транш. Внутренняя отделка, третий транш, мебель, там четвертый транш. И все, по факту выполнения 4 траншей люди приезжают, принимают работу, оформляем право собственности, регистрируем на клиента, перезаключают договор аренды, и все. И дальше, в соответствии с концепцией поселка, пользуется своей недвижимостью, хочет, передает в управление и получает пассивный доход. Хочет, приезжает, отдыхает, живет. Мы планируем сделать поселок заселенным, чтобы там люди жили на постоянке. Вот. Сейчас очень много удаленщиков, очень много пожилых родителей. Вот у кого. Вот. Вроде все. Это поверхностная информация. Очень скоро будут, через пару недель, я думаю, будут уже точно согласован весь генплан, все сметы просчитаны. Вот. Все ценники обозначены. Сайты уже допилены. Вот. Боты все сделаны. В общем, вся система должна функционировать через 3 недели. Поэтому немножко заранее хочу всех проинформировать. Вот. И сказать сразу, напомнить, да, что мы с вами надолго. Это первый проект, и всего 9 гектар, и всего 130-135 коттеджиков. Вот. Мы планируем завершить его с Божьей и с вашей помощью в течение 2 лет. Вот. И через год мы планируем начать второй проект. На 100 гектарах, это ближе к Кинге, ближе к морю еще. Вот. Все в любом случае дислоцируется вокруг аэропорта. Вот. Все. И знаете, я же забыл, вот только что общался сейчас с риэлтором из Крыма, с одним. Вот. Разумный клиент – это всегда инвестор. Неразумный клиент – это тот, кто покупает на эмоциях, и он хомячок. Что у нас сейчас имеется из направлений курортных, нормальных, где нормальная транспортная инфраструктура, скажите, пожалуйста, по адекватным ценам. Я понимаю тех, кто 3 года назад зашли в Крым и купили по 100, по 85, по 95, по 120 за квадрат в премиальных комплексах недвижимости. Вот. Я их понимаю, окей, короткий сезон, вроде транспортная нормальная доступность, вот. Окупаемость нормальная. Вот если покупаешь уже за 300, а сейчас в Крыму все за 300 плюс за квадрат, то вот тут какой срок окупаемости-то? Оно все перегрето, Сочи перегрето, Крым перегрет. За бугром где-то покупать, типа Турции или Таиланда, это хрень полная. И Бали тоже хрень полная. Как ты будешь управлять своей недвижимостью? Кому ты это все строишь? Пока Россия на стадии вот этого подъема экономического, военного, международного и так далее.
переживать лет 30 точно не стоит. Я так считаю, я знаю, сам в это верю, как бы я соответствующим образом, соответствующим своей вере, так себя и веду. Вот. А здесь цена за квадрат собственного дома плюс земля, ну, сами знаете, как бы, что говорить. И окупаемость будет выше, ниже, вернее, быстрее, чем я даже посчитал, я уверен.